Що ви там знімаєте? Давай вже яйця дуть нахуй, йоп. Ну хоч два відкрий, щоб не було видно нахуй, йоп. Та не було. Дивись. Було. Ну, зараз, блядь, короче, Хватит. ще яйця сухі нахуй, йоп. Так, а що у вас здрасте? Да что ты, блядь, ёб. Давай же быстрее хоть. Так, подожди. Буду подглядывать на него, нахуй. Буду за него буду кидать за него. Не убил опять, а? Сюда ты, блядь. Бля, забрал, да? На зло, блядь. Сзади, блядь. Ну, глянь, заходить, блядь. Воно обтягує, то немає. Граем козла, блядь. Як було їхати, блядь. А ми що, блядь? Нас заставили, блядь. Кто там ходит, блядь? Ходи. Я, да? Що ти, блядь? Та твій відос знімаю. Первого вышел все. Бля. Хлопці, он драйвить. А, домой? Угроза дождя, но дождя нету. Сейчас заебет нахуй. Наверное, надо на фото ставити. Расстараться. А он там уже В Марьевке идет. Там идет дождь. Батя звонил, говорит, там идет дождь. Так вони в різні сторони, дивись, хуяра, блядь. Куди йде, блядь, дивись. Это надо снять, бля. Там вообще чорна полоса, ебать, ебать. По-моему, надо нахуй. Делать много, ноги делать, блядь. Видал круто, бля. Противніє, дивись як. Поїхали в гараж. Так что, может на бой, бля? Гараж поїхали. Так, у вас вода є, хлопці? Я поїхав, а ви робіть. Да, да, да. Я сейчас этому позвоню, скажу, что уебал, и хули там говорить. ніхто починає. Вона розвернула, ти бачиш сюди? Ну, постоїмо, ночі проїдемо, мать. Да, після дому. Сергей, что вы там делаете, блядь? Ты знал, лякая улыбка, блядь. Пропустив таку любов. Вот такая... Я в курсе. Ой, бля. Быстро, быстро, быстро. Ренстар 3. Что страшное, блядь. Вот и дождик пришел. Тихо, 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 тихо.
накрываю просто жестко, блядь. Ёбаный. Не успевает дворник работать, блядь. Абсолютно, блядь. Вот и дождик подвалил хорошо, блядь. На камеру, наверное, будет плохо видно, блядь. Ну, лопатит хорошо, надо ж поедем. Как раз помоет технику, бля. Давно я хотел помыть, но никак не было возможности. А тут вот и дождь будет, полоскает хорошо, так-то обмоет технику, бля. Люблю, когда чистая техника. Рабочая и чистая техника. Аж лужи льют по асфальту. Наверное, плохо, ну, на камеру чуть плохо видно, а так прям аж хорошо. Едем 44 километра. Средняя скорость. Прям аж хороший такой дождик пошел. Отлично. Какой-то, блин, жесткая. Вот зачем надо было ехать, блин, сказали же, там после этой еще и все. Нет, мы, блин, поехали на поле, думали еще одну бочечку выпрыскать, и как раз смена бы у нас произошла, ну, так что пошел дождь. Уже все, значит. Он прямо что он накрывает. Не знаю, на стекло плохо, что видно тогда. Может, я не знаю, посмотрю потом на компьютере. Ну, накрывает прямо аж хорошо. Ветерочек, с ветерочком идет неплохо она. Дворник, вон, дерево, видите, какое жесткое вообще, блин. Боковой ветер идет с дождем. Рассеивает его, блин. Сзади мужики едут тоже. Вон, аж прям аж волной идет, он аж прям жесть просто вообще, как-то боковой, прям аж черное все, охренеть, блин. Сзади КамАЗ меня едет, сейчас надо пропустить его, но я хочу доснять до конца это. Такое ветруганище. Дождь такой хочу заснять просто, хорошо. Аж прям волной идет, волна, просто волна идет. Боковой. Вон, дворник не успевает, просто не успевает. Он идет и сразу там такие быстро капли много и... О, тут уже перестал. Охренеть. Это что такое? А тут перестал такой сильный. Уже и дворник устал, если честно, вращаться. Вот такой вот дождик. Хороший. Вот там гроза тоже. Опять начинаем. Все-таки идет маленький дождик. КамАЗ сзади. Ничего. Станцию держит.
проедем. Куда им это спешить-то? Так, у нас должен, по идее, пропустить. Но у нас пропустит, не пропустит, я не знаю. Нет. Он решил... А мне придется притормаживать, блин. Что это такое? А ну полужи. А, не видно, конечно. Вот тут сейчас такой был хороший, наверное, тут. Так, притормаживаем. Поворотник. Так, КамАЗ сзади наш едет. Так, розы сверкают. Чуть плякету не сломал, да ёпта. Чуть, блядь, не поломал нахуй эту, блядь. Блядь. Вот мы и приехали на базу. Вот у нас еще один стоит. Клоподавочка. Император. Так, потихонечку. Потихонечку надо развернуться. Вот он и наш императорик. Ну ладно, давайте заснимем еще что-нибудь. Вон наша техника плюс. Дождик идет, блин, аж как-то впадло на улицу выходить, если честно. Вроде бы все так. Надо мне... Ну, Скай такой хороший уже пошел. Я даже не успею. Что ж ты делаешь, Саша, блядь? Ох и черт, блядь, я не был, блядь, я не был. Отряд, отряд. Опа, открываем, заходим. Вот и такие вот дела. Музыку выключаем. Шлепочки, моточки. Сдає назад, не може сдать. О, вот и сдох, блин. Молодец. Тын-тын-тын-тын. Так, вроде бы все. Опять, да что такое, Саня? Завтра заправимся. Да.
Ну а что? Утром же вы здесь будете. Ну, все отлично. Хороший дождь был? А? Дождь хороший был? У нас. Здесь. А здесь ходить. Ну ладно, давайте. До завтра тогда. Заправим. Да, сейчас я секунду. Ага. Где ты был? А? Где ты был? Где вы были, блядь? Куда Че, мы домой едем, не? Где? В Илинке нету, так что, может поедем кружок сделаем? Кружочек. Так, а куда содержу-то? Да нас же ждет, бля. Там и Дерюгин сидит, ждет, бля, когда мы, блядь, домой уедем уже. На Илинку, конечно. Конечно, давайте быстрее. Едем домой. Чего поприезжал? Здравствуйте. А голубь я все понесла, я не знаю, кому повезло. Да вон же, блядь, поїхали, блядь. Ну второй стол понес аж от ворот, блядь. Таким складом второй стол. Блядь, ну На том столбу понадрасно.